Здесь представлена продукция, которую выпускает завод Маяк. Здесь представлена продукция в двух видах. Первая, та, которая уже стоит на вооружении, используется в наших войсках и силовых структурах. И вторая, та продукция перспективная, которая будет освоена и запущена в серии в этом году. До последней гаечки все изготовлено в Украине на заводе «Маяк» на его филиалах. У нас еще два филиала есть. Один в Любомне на Волыне, второй в Радомышле, Житомирщина. Ну, еще и по кооперации, здесь не успеваем, большие заказы есть, когда -то. по кооперации наши же заводы украинские. Ну, мы закончили всю линейку пулеметов калибра 7,62. Это танковый пулемет, это пехотный пулемет и пулемет для бронетехники, для бронетехники. Это наши минометы калибра 60 мм, калибра 120 мм. Это наши снайперские винтовки калибра 12,7 мм и калибра 7,62. Это то, что уже сегодня используется в войсках оно есть. Ну и аксессуары, различного рода аксессуары для э, улучшения ведения боевых действий. В том числе вот станок специальный для крупнокалиберных пулеметов. Э, он позволяет стрелять не только по горизонтали, но и по воздушным целям. Старо советское хорошее оружие, модернизировано. Учили, наверное, все самые важные ее проблемы, это вес просто. Ну, сейчас полегче чувствуется, что легче работать, чем со старой. Штатной еще советской. Це міномет 60 міліметрів. Саме той, якого ні в Радянському Союзі не було, ні в Росії В Росії зараз тільки розробляється. Так, так само, як і в нас. Висоту вибираю, потім, якщо не горизонтально, то горізонтірую, а потім вибираю напрямок. І... Стреляю. Это миномет М-120. Название молот, разработан в 2015 году, в мае месяце, и в конце года мы поставили в опытную эксплуатацию. Был заказ Министерства обороны на большую партию. Мы ее изготовили. И они успешно проходят эксплуатацию в войсках. Когда мы получили задачу разработать 120-мм миномет, мы ушли лучшие образцы минометов, это израильский вариант 120 милли... миномета, финский вариант, сербский и российский вариант 2Б11. То есть мы ушли те недостатки всех и зарубежных минометов, и создали наш украинский миномет. Наш оказался по таким параметрам, как вес, как точность и кучность, и дальность одним из лучших в мире. Изготовлен со всех отечественных материалов, никаких комплектующих иностранных здесь нету, ни материалов, ни комплектующих. Мої враження з того, що я побачив, в принципі, позитивні. Ну, перший момент це робота міномету 60 мм Цікава ідея, роботи без двоноги. По-перше, це зменшує розрахунок міномету. Тобто, два чоловіки в принципі, для роботи з таким мінометом це вже буде забагато. Один чоловік може, зможе працювати. Ну і мобільність цього. Є, якщо треба швидко відпрацювати і змінити вогневу позицію, не розставляючи двоноги, підготувавши міну, з десяток випустив і змінив вогневу позицію, навіть противник засікти не зможе, точку, з якої працював даний міномет. Він беззвучний, наскільки я бачу, і навіть візуально його дуже важко буде помітити, оскільки навіть диму зі ствола дуже мало випускає. В принципі, і бачимо, і точність стрільби доволі таки е, нормальна. Ну і 120-й міномет теж саме. мене зацікавив. Це озброєння воно має використовуватись зараз в АТО. Якщо вводити в життя ці розробки, то Збройні сили, скажімо так, на крок вперед приблизяться до перемоги.